В городе активно идет ямочный ремонт. Подробности узнаем у Екатерины Дитловской. Одним из видов дорожных ремонтных работ, проводимых в городе, является ямочный ремонт. Ход работ в этом направлении постоянно контролируется городской администрацией и главой города. В апреле и мае проводились оцифровка и ремонт дорог общего пользования. Затем приступили к ремонту дворовых территорий. Более 200 ям закрыто. И мы должны в течение июля все ямы, которые мы оцифровали, закрыть. Уже отремонтированы около 200 ям. Среди них те, что образовались в двух дворах на улице Некрасова. У домов номер 5 и номер 7 положено несколько асфальтовых заплат, а у дома номер 9 отремонтировали небольшой отрезок дорожного покрытия. Участок дороги у дома номер 1 по улице Юности вошел сразу в несколько программ. Мы находимся сейчас рядом с одним из въездов на большую территорию, Катюшки-2, несколько дворов. Это место, оно входит в две программы. Ремонт карты мы здесь закрываем, но в то же время в ремонт ям во дворах входят не только непосредственно сами ямы во дворах, но и въезды во двор. Так что здесь работа кипит. Пока снимают старый асфальт, после чего его заменит новое покрытие. И о ямах на дороге точно можно будет забыть. Все оцифрованные на сегодняшний день ямы планируется отремонтировать в течение июля. Всего же, включая ремонт во дворах, в 2018 году на дорогах Лобни планируется отремонтировать 2500 ям, что составит 4500 квадратных метров дорожного полотна. Дорожными картами отремонтируют 1500 квадратных метров городских дорог. Екатерина Дитловская, Данил Свидерский, Денис Рокин, телекомпания «Лобня».